Опять я гуляю по канадскому лесу. Опять восхищает природа Британской Колумбии. Думала я о каких-то всяких вещах после семинара. И тут вдруг вот такая картинка. Интересно. Думала я про религии, про силу религии. Про то, что мы обсуждали на семинаре. О том, что религии подавляют сексуальность и вставляют в свое истинное место сексуальности. И тут нашла ответ на вопрос. Вот суть, вечная женская суть. Не правда ли похоже? Замечательная иллюстрация в ответ на мои вопросы. Вот это, наверное, реакция мужского эгрегора на вечную женскую суть. Потрясающе, насколько природа отвечает на все твои вопросы. И в этом простота, в этом правда, в этом суть. Я согласна, это самый короткий путь к Богу.